Здравствуйте, друзья, еще раз, да, с вами Сергей Скорятин, как всегда, это Ян. Короче, приехал от мамы, сейчас буду, короче, косить траву. Сейчас они тут, ну, с чистой воды, они, блин, на улице прохладно, они купаются в тазике. Вон, короче, моются в одном тазике троем. Минут 20, тут полчаса меня воду, вот она стала какая засратая вода, блин. Че вы нырятели в тазик, а? Гога, Ога, Дашка, Димон. Одна единственная выжившая курица. Мы с женой обрабатывали, ну пока живая. Одна единственная. Хрипит что-то. Вот, короче, друзья, вон там буду сейчас косить, все траву убирать. Тоже там более-менее чистенько, а здесь заросло, блин. А попозже им бассейн поменяю, чтобы они купались, то вот здесь вот. Я хотел вот этот скат копать сюда, блин. Ну тут копать долго и долго надо. Ну как-нибудь копать. Лайки.